Привезли нам сегодня запчасти для 15-го вариатора. Мы видим комплект резиновых уплотнений на всю коробку. Новый ремень, производитель Bosch. Солнечная шестеренка и насос. Насос ставим в сборе, производитель Каяна. Вариатор собран. Вот такой красавец у нас получился после ремонта и готов к установке. Масло используем для данного вариатора только MS2 по каталогу Nissan. Ну вот и все. Автомобиль готов. Ремонт под ключ у нас занял 4 рабочих дня. Сейчас автомобиль отдаем клиенту.